Delphinium гибридный Magic Fontaine Lilac Pink White Bee используется для оформления бордюров, рабаток, составления миксбордеров и внесения ярких красок на газонную поверхность. Многие цветоводы выращивают этот сорт, чтобы получить качественный материал для составления букетов. Многолетник цветет с июня до августа, радуя владельцев нежными лилово-розовыми цветами с белой серединкой. Delphinium предпочитает суглинистую почву с большим содержанием питательных веществ. Растение не переносит жару, поэтому для посадки следует подыскать затененный участок, хорошо защищенный от ветра. Delphinium гибридный Magic Fontaine Lilac Pink White Bee – это многолетнее растение. Цветок лучше всего подходит для одиноких посадок, групповых посадок. Delphinium прекрасно используется подавляющим числом садоводов во всем мире для суглинистых почв. Цветок окрашен в белый цвет. Это растение и тысячи других саженцев, луковиц и семян вы можете купить на нашем сайте www.lofa.ru. Если вы просматриваете это видео на YouTube, то ссылку для покупки этого растения можно найти в описании под видеороликом. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, и вы первыми узнаете о новых растениях для вашей дачи.